Не важно, что ты сказал. Ведь не важно, что... i'll Її голос неможливо не впізнати. Її харизма приковує погляд з першої репліки, першого руху на сцені. Її творча самовіддача є прикладом для наслідування будь-якого артиста. Олена Галсавайська, народна артистка України, перлина Херсонського драмтеатру святкує ювілей. Сьогодні це прізвище на вустах у всіх херсонських театралів, та не всі знають, що кар'єра артистки галсавайської почалася випадково. Юна Олена прийшла до театру в якості концертмейстера, і аж ніяк не планувала виходити на сцену, та зірки склалися інакше. Перший вихід був был... старые дома, мы были на выезде, я ездила дирижером тогда. И заболела актриса, и выезд был далекий. И по тем временам 500 рублей, это очень был дорогой выезд в то время. Его никак нельзя было отменить. И во время поездки на выезд в автобусе решили, что эту роль буду играть я. Там рокировочку небольшую сделали. Актриса пошла да, на ту главную роль, а я пошла на второго плана, там ролика небольшая. Но дело в том, что я знала музыкальные номера, и там текста было в принципе немного. Но в автобусе порепетировали, когда ехали. Ну а потом так вытолкнули на сцену, я вышла. Ничего не помню, помню, так все. Такое же земля горела под ногами. Ну а подруг, жабка и сцепы, Но, к сожалению, без образования. Да? А говорил мне про поэзию, хлопцы. Слушайте, и так, в очи гляну, да, так, так пристрастно. Я вспоминаю события 20-летней давности, Когда я вернулся в свой родной город. И э, первый мой выход в театр после возвращения Я попадаю как раз на э, спектакль, В котором играла Алена Голсовальская, и то чувство, незабываемое чувство восторга, которое я вот сразу поймал себя на том, что мне, мне, мне просто было очень приятно смотреть на игру этой актрисы. Это харизма, это редчайшая отдача доброй энергии от себя людям. Этот голос незабываемый, За створені образи та шалену самовіддачу на сцені. У 2009 році Олена Галсавайська отримала звання народної артистки України, першої, до речі, із жіночого складу акторів. Отримано відзнаку вона символічно адресувала своїй матері Валентині Галсавайській, яка також є заслуженою артисткою України. Валентина Гаврилівна застерігала доньку від хвороби на театр, не з чуток, знаючи про зворотній бік, на перший погляд омрійної професії. Із першими успіхами та визнанням Олена Галсавайська не раз пригадувала застерігання своєї матері. Це не та всі. соперничество это всегда ну, как сцена это страшная вещь ну, она и страшная и приятная и такая смесь на ней когда больной вступаешь только ногой на сцену все проходит после этого умираешь опять потом опять вступаешь опять поэтому э, актеры ну, если вы заметили в больших, ну, в больших театрах, они сами не уходят, актеры. Их только выносят вперед ногами. незабываемое впечатление, самое лучшее воспоминание о первой встрече с Аленой. Я вынес ей цветы, она одарила меня такой благосклонной улыбкой. И, конечно же, она не знала тогда, что лет это через 10 она будет приглашена на новогодний вечер, который организовали ветераны боевых действий в Афганистане, ветераны ВДВ, ветераны пограничных войск, и она без малейшего сомнения, по одному только моему звонку, даже на тот момент не зная, кто ей звонит, она дала согласие для того, чтобы спеть, для того, чтобы пообщаться с нами. И вот представьте себе этот сюрприз, этот, этот фейерверк, вот, вот незабываемая. Чувство радості та восторга, коли вдруг на офіс к нам, к ветеранам бойових дій, заходит Альона Галсавальська. Свій день народження Олена Галсавацька також святкує на сцені. До показу підготували прем'єру із артисткою ювіляркою в головній ролі. А це апріорі означає черговий аншлаг у великій залі Херсонського драмтеатру. Альоночка в цей день я желаю тобі бути такою ж красивою, такою ж очаровательною, такой прекрасной актрисой, идти типа по жизни с открытыми глазами, с улыбкой на лице и не обращать внимания на крыловских мосик, которых так много в этой жизни. Продолжай дарить людям счастье, созерцать тебя на сцене, потому что там происходит чудо. Рампы льется свет на тебя с небес, как кружатся годы в зеркалах. Три звонка даны в звуках тишины. Театральный мир в зале, аншлаг, актер, аплодисменты. Не жизнь, одни а моменты, и Бог вам дал полетность в ваших крыл. Я преклоню колени при зрителях пред всеми за то, что театр жизнь нам подарил. Дорогая Алена, я поздравляю тебя с юбилеем, желаю счастья под этим небом, любви, тепла, нежности, и действительно, эта звезда зимы подарила вам два прекрасных белых крыла. Дышите, любите и дарите это тепло людям.